Итак, друзья мои, я в солнечном Баку. Сейчас я нахожусь в парке Сахил. Здесь уже 9 часов, сколько-то там минут. Добрался сюда на метро. Не без некоторых сложностей. На самом деле тут очень красиво, очень жарко. Давайте я вам немножко расскажу о Баку. Это переводе означает город ветров windy city for everyone who understand english значит, что еще тут в этом парке вы слышите шум это шум фонтанов я недалеко от моря нахожусь куда вскоре направлюсь недалеко от старого города за одну станцию метро до него я вышел вот, хочу погулять по паркам. Меня <laughs> пока вез Азис, с которым я верю. Еще мы... Он пообещал меня лично повозить по выдающимся местам этого, этой страны скажем так, вот, э, еще не знаю, за какую плату, там путешествия тут достаточно дорогие, в отличие от Грузии. Если в Грузии мне обошлось в 600 гривен в переводе на наши гривны, то здесь это, ну, будет стоить, ну, в районе 1000 гривен подобное путешествие, как в Грузии. Вот. Но, скажем так, я взял немалый запас денег и надеюсь, мне хватит на все дни впечатлений и всего. Вот. Потому что я знал, что это дорогая страна, что сюда, если ехать, то надо ехать подготовленным, как финансово, так и во всех остальных отношениях. Жутко не доспал. Конечно, я сегодня вообще 4 часа поспал даже этот владелец отеля заметил это. Говорит, вы сегодня что-то мало поспали. Да. Что могу сказать? Мне здесь нравится. Мне интересно здесь находиться. Вот. Я просто под впечатлением настолько Перемена такая, что-то жара тут страшная, ужасно, жарко. Все время, как мне сказали, тут плюс 30 и меньше не бывает температура. Вот. Ну, я благодарен за то, что это гостеприимная страна, люди в принципе адекватные. Вот. Не все понимают английский, но и русский, но тем не менее, Азербайджан это то место, куда каждому стоит поехать. Вот. Сейчас я направляюсь к морю. Еще там вам что-нибудь покажу. Пока вы можете вот за моей спиной видеть там пальмы где-то. Если вот так вот сделаю фонтаны, вы видите. Вот. Достаточно интересно.